Стояли полоски Манхау. Обрабатывал мавриком. И только что посмотрел на дно улья. И вот эта вся коричневая точка, это все клещ. И визуально его, ну, больше сотни. То есть на одном сантиметре раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь штук. Я думаю, штук, 200 их лежит, клещей. Вот. Вот это количество клеща. Вот этот очаг городской. В округе пчел нет, он как бы условно изолированный, вывожу маток для себя. То есть и обратил внимание, так как пчел здесь, это центр города, и пчел здесь нет, то клеща вот на этом точке всегда много. То есть весной это обработка аметразом, потом кислотами муравьиной, потом еще пролив в безрасплодный период, когда выводятся матки, когда облетываются матки, потом, короче, здесь обработка по клещу идет постоянно, ему постоянно сыпется, его постоянное количество просто неимоверное. Поэтому всегда уделяйте внимание клещу, и все будет хорошо. Всем удачи, всем пока.